Ладно, что-то и медленно. А, господи, сумасшедший мим на моно... О, господи, моя Райса. Забыл я и... О, нет, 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 нет. Не подходи ко мне, не подходи ко мне. Давай, Флиффи. Что же сейчас будет? Мотоцикл сломали. Привет, Ростик, ты чё такой грустный? Обидели. Мотоцикл сломали. А за что? Пришипи на мотоцикле случилось. Ну, не грусти. А кто? Кто тебе отомстил? Флиппи и Сниффлс. Они, наверное, больше не хотят со мной дружить. А? Флиппи? Сниффлс? Странно. Глупый поступок. Да, ты прав. Зря мы с ним так поступили. Вообще на Флиппи похоже. На. Флиппи, Толи, я был вам рад. Извиниться пришли. Ой, простите. Ну, конечно же, не беспокойся. Да ничего, я Флиппа-Клип. А тебе за это будет робр. Ну его